Всем привет! С Новым годом, с прошедшим, с Рождеством прошедшим. Поздравляю всех, кто смотрит мой канал. Итак, собрал я RX 900. Вот что получилось у нас. Решетки поправил, все помыл, навел порядок. Как вот тут немножко восстановил переднюю панель. Просто все было поломано. Ну, с боков там, конечно, остались следы склейки. Но спереди смотрится нормально. Так вот, если смотришь, как бы... И не видно ничего, что с ним было. Естественно, компакт-диска здесь никакого нету, как и кассет. Я показывал в прошлом видео. Эти части изначально отсутствовали в этом центре. Но не в этом суть. Так как усилок самое главное цел. Родные микросхемы усилителя целые. Динамики в отличном состоянии. Колонки в прекрасном состоянии. Все работает. И чтобы не откладывать долгий ящик, сравню я этот центр сегодня Sony 881. Настройки у нас будут одинаковые. То есть у нас включен грув и бас на всю. А эквалайзер у нас включен, получается, все по нулям, кроме высоких на самый максимум. Остальные все положения, вот оранжевые, это нули. Так, ну и в 881 точно такие же настройки будут. Так. Ну, давайте послушаем. Покажу еще 881. Ну, в принципе, вы видели его. Ничего не изменилось. Все заводское, как оно и было. Все динамики заводские. Кстати, размер динамиков здесь на сантиметр побольше. Ровно получается по диаметру подвеса диффузора. У нас получается 14 сантиметров. Здесь два динамика в 900-м. Два низкочастотника по 13 сантиметров. Тут рабочие два динамика, как я говорил, низкочастотный. И вот эта пищалка со среднечастотной частью. Вот это вот, конечно, бутафория. Почему я все собираюсь ролик снять во всех центрах. Вот эти вот пищалки, пьезо. Это по факту бутафория. Ну ладно, мы сейчас послушаем, как она звучит. Будем слушать на той же самой композиции, как обычно. Так, итак. Включаем. Так, и чтобы не быть голословным, посмотрим эквалайзер, то же самое. По нулям стоит. Так, тут даже вот провальчик на средних. Ну ладно, это не столь важно, в принципе. То же самое. Так, а теперь послушаем на 900-м. Только единственное, что я, наверное, тоже серединку эквалайзера сейчас немножко, чуть-чуть опущу на одно деление. Потому что, чтобы было одинаково с тем вариантом. Вот так, на -3. Все.
принципе, все сравнение. Как вот на мой слух, оба центра играют достойно. Тут очень трудно выявить этот нюансы, какие-то у них есть там. Конечно, однозначно 900 мощнее, он раза, наверное, в 2 мощнее. Так, грубо говоря. По паспортным характеристикам даже больше, чем в 2 раза. Но вот этот малыш 881 тоже в очередной раз меня, конечно, удивил. Он практически играет даже, наверное, чуть-чуть получше, как-то помягче. Но опять же, это на уровне нюансов. Надо слушать вживую. Тут я по телефону не могу вам передать, как оно звучит на самом деле. Но однозначно, что эти центры оба играют лучше, чем RX90. Лучше, чем все Panasonic и Technics, которые были у меня на канале в обзорах, музыкальные центры. Вот эти два центра пока по звуку мне больше всего нравятся, из тех, которых все были у меня на канале. Так что до новых встреч, еще увидимся.